Всем привет, друзья! Вы на канале Походы вместе с Богданом. И сегодня, ребята, я вам расскажу, как быстро, легко и правильно разжечь костер своими руками, не прилагая к этому бумаги. Сегодня мы будем использовать вот такое сено, вот такие вот щепки и вот такие вот уже более такие средние дрова. Перед началом видео ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну а мы начинаем. Вот, ребята, выложил я костер вот таким вот шалашом. Вот, положил вот так вот палки. Сейчас будем пробовать разжигать. Вот, ребята, есть еще такой важный момент. То, как вы ложите палки на костер. Если вы будете ложить палки вот так вот, то они будут гореть очень медленно. Если вы будете ложить палку немного вот так, то она будет гореть немного побыстрее. А если вы положите палку вот так, то она будет гореть очень быстро. Лично я положил свои палки на костер именно вот таким вот способом. Вот, как-то вот так вот это все работает. Вот, ребята, чтобы костер лучше горел, я решил кинуть еще немного сена сюда. Вот так-то лучше. Вот и все, ребята. Я разожег костер с помощью сена и немного дров. Всем, кому видео было полезно, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Если видео вам не понравилось, тогда ставьте дизлайки, пишите комментарии, ставьте колокольчики, чтобы не пропускать новые видео. Всем пока и до новых встреч!